अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит: Альхамдулилlah, вся хвала надлежит Аллаху. Джальса Салана, ежегодное собрание Ахмадийской мусульманской общины Великобритании, по благословению Аллаха в прошлое воскресенье завершилось. Прежде всего, мы должны в знак благодарности склонить головы перед Всевышним Аллахом. Мы делаем это, потому что все, что было запланировано провести и сделать, было сделано только благодаря Его милости. Дай нам, Аллах, всегда помнить о том, что мы всегда и за все должны благодарить Его. Всевышний Аллах начинает священный Коран со слов о том, что истинно верующий любое свое дело должен начинать с имени Аллаха, чтобы его сопровождала помощь и поддержка Всевышнего Аллаха во всех делах с начала и до конца, и чтобы верующие всегда помнили Аллаха. Священный Коран начинается с выражения «Бисмилля» во имя Аллаха, что является объявлением о том, что я начинаю читать эту великую книгу с имени того Бога, который ниспослал эту великую книгу своему посланнику мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Таким образом, каждому верующему дается увещевание о том, что он любое дело должен начинать со слов «Бисмилля» во имя Аллаха. Он должен любое дело начинать во имя того Аллаха, который обладает всеми совершенными качествами, и два из них, из этих качеств, упоминается сразу после выражения «Бисмилля». Этими качествами Всевышнего Аллаха является качество или свойство Рахман, всемилостивый, и Рахим, милосердный. Свойство Рахман означает, что Всевышний Аллах
оказывает свою милость всем людям безгранично, создавая обстоятельства для решения тех вопросов, на которые человек не мог бы решить сам, даже прилагая все свои усилия. Всевышний Аллах проявляет многие другие свои качества, осуществляя свое свойство рахманият, всемилостивость. Всевышний Аллах обладает также качеством рахимият, милосердность, которое, в отличие от качества рахманият, относящегося ко всем людям, относится только к слугам всемилостивого Аллаха. Это качество, свойство Всевышнего Аллаха, рахимият, проявляется, когда его слуга для осуществления и успешного завершения своего дела обращается ко Всевышнему Аллаху, и Аллах являет ему свою помощь и поддержку. Такие проявления помощи и поддержки от Всевышнего Аллаха мы видели во время Джальсы Салана, ежегодного собрания Ахмадийской мусульманской общины в Великобритании. И все это время мы видели не только проявление свойства Аллаха рахманият, но и свойства рахимият. Из-за этого чувство нашей благодарности Всевышнему Аллаху увеличилось. И по милости Всевышнего Аллаха, будучи Его благодарными слугами, мы в соответствии с Его обещанием из Корана: «Если будете вы благодарить, то непременно я приумножу вам», сура Ибрагим, аят 8, мы были вознаграждены Его изобильными милостями. Таким образом, в дни Джальсы наши головы были склонены перед Всевышним Аллахом в знак благодарности Ему. И благодаря этому все наши страхи и опасения по милости Аллаха были устранены, и Джалса прошла и завершилась, сопровождаемая Его многочисленными благословениями и благодатью. Если мы хотим постоянно наблюдать проявление милости Всевышнего Аллаха и Его свойств рахманият и рахимият, мы должны сохранить то состояние высокой духовности, в котором мы находились в дни Джальсы, и продолжать искать Его милости и просить этой милости у Аллаха. В этой связи обетованный Мессия, мир ему, говорит: эти два качества, рахманият и рахимият, являются теми двумя качествами Всевышнего Аллаха, без которых ни одно дело, ни мирское, ни духовное, не могут быть успешно завершены. Если вы поразмышляете над этим, то вы увидите, что для успешного завершения всех важных дел мирских эти два качества Всевышнего Аллаха непрерывно, не останавливаясь ни на одно мгновение, находятся в действии. Атрибут Бога Рахманият начал проявляться, начиная с того времени, когда человек еще даже не был создан. А качество Бога Рахманият предоставляет человеку такие средства, которых он никогда не мог бы получить сам, благодаря собственным планам и замыслам. Что касается атрибута Бога Рахимият, то он проявляется тогда, когда человек использует все свои силы и способности, которые наделил его Аллах, для успешного завершения своего дела. И тогда, в соответствии с обычаем Всевышнего Аллаха,
Усилия человека не пропадают в туне, более того, благодаря помощи Бога эти усилия приносят наилучшие плоды. ये उसकी सरासर रहीमियत है कि जो इंसान की मुर्दा मेहनतों में जान डालती है। बस जलसे के कामों की Проявлением качества Аллаха Рахимият является то, что то дело, которое казалось невозможным, становится возможным. एक मोमिन को खुदा ताला के फजलों की Так что успешное осуществление того, что было запланировано для проведения джальсы, усилия волонтеров и организаторов джальсы напоминают верующим об милости Всевышнего Аллаха. И он считает это не результатом своих собственных усилий и стараний, а будучи благодарным слугой Бога, называет успешное осуществление своих дел милостью Всевышнего Аллаха. और हकीकी अब्द शकूर बनना यही खुदा ताला की शुक्रगुजारी है, या खुदा ताला की शुक्रगुजारी जो है वही हकीकी अब्द शकूर बनाती है इंसान को। Быть благодарным означает на самом деле быть истинно благодарным слугой Всевышнего Аллаха. कि अगर तुम शुक्रगुजार बने तो मैं तुम्हें और भी И действительно, благодарность Аллаху делает человека таким истинно благодарным слугой Бога. अल्लाह ताला ने इस शुक्र के मज़मून पर तो Как я уже сказал, говорит Хазур, Всевышний Аллах говорит в Священном Коране: «Если вы будете благодарить, то непременно я приумножу вам». लेकिन गैर मोमिन शुक्रगुजार नहीं होते। एक जगह अल्लाह ताला Во многих других аятах Священного Корана Всевышний Аллах обращает наше внимание на необходимость благодарить Аллаха и называет благодарность признаком верующего. Неверующие же не благодарны Богу, и Всевышний Аллах говорит в Священном Коране о своей милости и неблагодарности человека к Нему. Воистину, Аллах – обладатель милости к людям, но большинство из них не благодарят. इतने फजलों और एहसानों Сура Юнус, аят 61. शुक्रगुजारी का हक है। Это означает, что человек, увидев многочисленные проявления милости Бога, не благодарит Бога за это так, как Аллах этого заслуживает. वो इंसान की रूहानी तरक्की के लिए उनके भी समान फरमाता है और दुनियावी और ज़ाहिरी तरक्की के भी समान फरमाता है। Исключительно милостью Всевышнего Аллаха является то, что Он создал для человека все необходимые средства для его духовного и мирского развития. ताला की शुक्रगुजारी में पहले से बढ़ता है। Так что, когда верующий видит ниспослание на него дождя изобильных милостей Всевышнего Аллаха, это увеличивает его благодарность Аллаху. उसकी इबादत करना है, उसे हर वक्त हर मोमिन को हमेशा याद रखना चाहिए। उसके आगे झुकना है। Наилучшим же способом проявления благодарности Всевышнему Аллаху является то, о чем Он сам уже сообщил нам. Это поклонение Ему. Каждый верующий должен постоянно помнить об Аллахе. जो इस सोच के साथ चल रहे होते हैं। यही Истинно верующими являются такие люди, которые постоянно поклоняются Богу и все свои успехи и достижения связывают исключительно с Аллахом и считают это проявлением Его милости. अल्लाह ताला की सिफत रहमानियत और Эти люди глубоко понимают смысл необходимости начинать все свои дела с имени Аллаха. जरिया समझते हैं। और जब एक मोमिन को इस बात का इदराक हासिल हो जाता है तो इस बात के अलावा उसके लिए कोई और रास्ता नहीं होता कि इस शुक्रगुजारी का इजहार И такие люди считают причиной успешного завершения своих дел проявление свойств Всевышнего Аллаха Рахманият и Рахимият. हमें सही तरीके Когда верующий глубоко понимает это, у него не остается ничего иного, кроме как благодарить Аллаха за него милости хвалой Его. के साथ काम शुरू करते हो, А что такое хвала Аллаха, нам сообщает Священный Коран. फिर ये ऐलान करो В суре Аль-Фатиха Всевышний Аллах очень ясно говорит каждому верующему, что когда он начинает каждое свое дело с имени Аллаха и видит проявление Его милости, то он должен проявлять свою благодарность Богу поклонением Ему. 5 раз в день читать обязательную молитву, и во время каждого раката своей обязательной и дополнительной молитв в своих мольбах он должен возносить хвалу Аллаху, владыке всех миров, произнося «Альхамдулиллахи Раббиль Алямин». Вся хвала принадлежит Аллаху, владыке всех миров. हकीकी
ताला के हर किस्म के इनामात और अफजाल Каждое проявление милости Всевышнего Аллаха, являющее свои свойства рахманият и рахамият по отношению к верующему, делают верующего поклоняющимся ему все больше и больше, и верующий все глубже и глубже понимает смысл слова «хамд», то есть «хвала Аллаху». О том, почему Всевышний Аллах использует слово «хамд» вместо слов «сана» — восхваление или «шукр» — благодарность, обетованный Мессией имам Махди, мир ему, говорит следующими словами. Всевышний Аллах начинает свою книгу со слова «хамд» — «хвала», а не слов «шукр» или «матхун», потому что слово «хамд» охватывает смысл этих двух слов и может заменить их. Кроме этого, это слово «хамд» в дополнение ко всему имеет еще такие смыслы, как улучшение, украшение и красота. Так что, когда мы восхваляем Всевышнего Аллаха, это является не формальной благодарностью, а признанием того, что Всевышний Аллах по своей милости создал все необходимые для нас средства нашего существования, и затем, в соответствии с нашими усилиями и стараниями, Он, приняв наши мольбы, дарует нам благие плоды. Более того, Он оказал нам такие милости и дал такие награды и вознаграждения, что Он исправляет наши недостатки в наших усилиях и мольбах, и благодаря этому они приводят к наилучшим результатам. Писал обетованный Мессией имам Махди, мир ему. मामूली इंसानों की शुक्रगुजारी की तरह नहीं है, बल्कि उसकी हम्द करते हुए कि हमारी पर्दापोशी फरमाई, कमियों को दूर। Таким образом, благодарность Всевышнему Аллаху отличается от благодарности людям. Более того, благодарность Аллаху является нашей благодарностью Ему за то, что Он, скрыв наши недостатки и исправив их, сделал наши усилия усилиями наивысшего уровня. Это означает, что Он приведет нас к тем результатам, которые не могут быть достигнуты благодаря усилиям и стараниям самого человека. Так что, когда мы с этой мыслью восхваляем Всевышнего Аллаха и благодарим Его, то Он сообщает своим слугам радостную весть о том, что Он понял истинный смысл восхваления Аллаха и прославления Его, и Он связывает получение благих плодов в жизни со Всевышним Аллахом. Когда человек обладает такими мыслями, то Всевышний Аллах вознаграждает его еще большими милостями. Таким образом, понимание истинного смысла восхваления Аллаха позволяет человеку глубоко понять смысл всех атрибутов и качеств Всевышнего Аллаха. Человеку необходимо всегда помнить о важности и значении восхваления и благодарности Аллаху. Вслед за благодарностью Аллаху, говорит Хазур, Всевышний Аллах обратил наше внимание на необходимость благодарности людей друг к другу. Эта благодарность заключается в том, что каждый человек, сделавший для нас что-то, имеет право на благодарность, и это является отличительным признаком слуги Всемилостивого. Обетованный Мессией имам Махди, мир ему, говорит об этом так. Не выполняя своих обязанностей по отношению к людям, невозможно выполнять свои обязанности по отношению к Аллаху. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, который занимает высочайшее место по выполнению своих обязанностей по отношению к людям, сказал: «Тот, кто не благодарит людей, не благодарит и Всевышнего Аллаха».
वो अल्लाह ताला का भी शुक्र अदा नहीं करता। बस Он всегда благодарил людей за малейшую услугу, которая ему была когда-либо оказана. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो जो कोई मामूली सा भी काम आपका करता था, आपकी खिदमत करता था, आप उसका बेइंतहा शुक्र अदा किया करते थे। ये आपका जज्बा शुक्रगुजारी था। Его чувство благодарности было настолько сильным, что из благодарности к ансарам Медины он даже после победоносного вхождения в Мекку решил остаться в Медине и называл ее своей второй родиной. В жизни святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, было много событий, во время которых он проявлял свою благодарность людям. То великое чувство благодарности, которое он проявлял, является одной из его отличительных черт. И каждый верующий должен взять их для себя в качестве примера. Писал обетованный Мессия и Махди, мир ему. काम बखैर खूबी अपने अंजाम को पहुंचे, इसके लिए हम यहाँ Как я уже сказал, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, по милости Всевышнего Аллаха все дела, которые были запланированы во время прохождения джильсы, успешно выполнены. И за это мы благодарны Всевышнему Аллаху, и в то же время мы благодарим тех людей, которые для успешного завершения этих дел работали денно и ночно, не делая различий между днем и ночью. Было много волонтеров, которые за много дней до начала джильсы начали работать, создав в месте проведения джильсы Салана Хадикатуль Махди, местечке Сад Махди, временное поселение. Эта волонтерская деятельность продолжается до сегодняшнего дня, говорит Хазур. Конечно, большие шатры разбираются специализированными фирмами. Но наши волонтеры должны выполнить много дел к приведению в порядок места, где проходила джильса, а также и много других дел, которые они возложили на свои плечи и которые они будут делать в течение многих дней. Все эти люди заслуживают благодарности всех гостей, участников джильсы и волонтеров. А что касается людей, которые не являются членами общины, они особенно благодарили меня за хорошие организации в проживании, питании и транспорта. За несколькими исключениями все они благодарили меня за это. बेइंतहा तरीके की हैं तमाम खिदमत करने वालों की, और इस बात ने हमेशा की तरह उन्हें मुतासिर भी किया है। Да, все они благодарили без исключения, говорит Хазур. Самое большое впечатление на гостей произвело то, что люди, принадлежащие к различным социальным уровням, выполняли свою работу с улыбкой и открытым сердцем. Еще одной большой радостной вестью этой джильсы является то, что те люди, которые любят критиковать и всегда находят какие-то недостатки, не смогли найти ничего, что они могли бы подвергнуть критике. Конечно, ни одно дело невозможно сделать совершенно, и всегда бывают какие-то недостатки, говорит Хазур. Как бы то ни было, критика является полезной, потому что она помогает многим отделам улучшить свою работу, и я не возражаю против такой критики, которая позволяет улучшить работу. Ну а что касается людей, которые занимаются критикой по привычке, то они просто бросают обвинения, как будто бросают семена в землю. И некоторые из них тоже дают благие плоды и помогают общине. छठा फेंक देते हैं, कोई ना कोई इतराज तो ठीक हो जाएगा। तो
В этот раз даже те, кто обычно критикует организацию проведения джельсы и указывает на те или иные недостатки, хвалят организацию этой прошедшей джельсы. Они пишут о том, что каждый отдел сделал все, что он мог сделать в плане улучшения своей работы. На этот раз все гости джельсы, которые иногда проводят время вне больших шатров, в которых проходят выступления, участвовали во всех заседаниях и внимательно слушали все выступления, говорит Хазур. बहुत वजह नजर आई है इस पर। इसी तरह इबादत, दुआओं और जिक्र इलाही की तरफ भी तवज्जो नजर आई है। इसलिए शामिलीन जलसा भी शुक्रिया के मुस्तहिक हैं कि उन्होंने भी Заслуживают благодарности также и те, кто участвовал в этой джельсе, проводя время в поклонении Всевышнему Аллаху и вознося к Нему свои мольбы, говорит Хазур. Они также заслуживают благодарности, потому что они старались достичь той цели, ради которой приехали сюда. Они должны были это делать, потому что это и является главной целью проведения джельсы Салана. Дай Аллах, чтобы это стало их постоянной практикой и сопровождало их во всех делах. Ахмадийская община сегодня распространилась на все страны мира, и многие члены общины с особым нетерпением ждут джальсу Салана, которая проходит в Великобритании и в Германии. Люди, благодаря мусульманскому телевидению ахмадийскому, имеют возможность смотреть и слушать все, что происходит на джальсе. Это происходит потому, что люди чувствовали себя лишенными этой милости Аллаха после того, как проведение джельсы Салана было запрещено в Пакистане. Ахмадийское мусульманское телевидение всегда получает много писем благодарности за успешное освещение хода джельсы, но в этом году писем было настолько много, что не успевали на них отвечать. Я благодарю всех тех, кто оценили все усилия волонтеров мусульманского телевидения ахмадийского, которые написали письма непосредственно на это телевидение, и всех тех, кто написал письма мне, а также электронные письма со словами благодарности за успешное проведение джельсы. Многие люди написали в своих письмах, просили передать салям и благодарность волонтерам, работающим на мусульманском телевидении Ахмадия. Ведь большинство работников мусульманского телевидения Ахмадии являются волонтерами и работают годами, не получая никаких денег, они заслуживают слов благодарности. Я от имени всей общины и от себя лично выражаю им благодарность. Кроме волонтеров МТА, работающих в Англии, в других странах мира тоже есть волонтеры, которые работают на МТА, мусульманском телевидении Ахмадия. Кроме МТА, у нас еще есть веб-сайт общины, который известен под именем alislam.org. Этот веб-сайт также играет большую роль в том, чтобы показывать программы МТА. На этом сайте также работает много волонтеров, которые работают по много часов. Главой этого веб-сайта является доктор Насим Рахматулла, который живет в США. Он сообщил мне, что во время этой джельсы многие люди заходили на наш веб-сайт, из-за этого его скорость замедлилась, потому что он не был рассчитан на такое большое количество посетителей, пользователей.
Поэтому всей команде этого веб-сайта пора задуматься о том, что пора улучшить качество работы сайта, чтобы на него могло заходить большое количество пользований, и при этом качество передаваемой картинки не ухудшалось. Далее Хазур говорит, что в этом году существовали определенные опасения по поводу обеспечения безопасности. इस साल सिक्योरिटी के हवाले से भी बात फिक्रें थीं जिन्हें अल्लाह ताला ने महज और महज अपने फजल से दूर फरमाया और ये सिर्फ ख्याली फिक्रें नहीं थीं। ये पाकिस्तान के वाक़यात की वजह से Опасения по поводу обеспечения безопасности, продолжает Хазур, не были беспочвенными. И не только потому, что произошло в Лахоре, а именно нападение террористов на 2 ахмадийские мечети. К нам поступила информация, что противники общины имели намерение причинить новый вред общине. Более того, произошел один случай, который подтвердил, что действительно были такие намерения, но из-за того, что служба безопасности проявила бдительность, им удалось это предотвратить. Противникам не удалось осуществить свои злые замыслы, и Аллах защитил нас от их зла. Вся система безопасности и все ее сотрудники также заслуживают большой нашей благодарности. Многие волонтеры, работающие в охране, едва могли отдыхать по 2-3 часа в день, а все остальное время служили в обеспечении безопасности людей. В этом году отдел, занимающийся безопасностью, заслуживает самой высокой оценки и слов благодарности. Но, к сожалению, из-за какого-то недопонимания среди сотрудников охраны произошло 2 случая, во время которых некоторые люди были подвергнуты определенным неудобствам, и я приношу извинения этим 2 семьям. Из-за большой ответственности и усталости волонтеров, работающих в охране, такие события могут иногда происходить, поэтому люди, которые были подвергнуты этим определенным неудобствам, должны постараться понять это и не хранить в своем сердце никакой неприязни по отношению к волонтерам службы охраны. Эти волонтеры выполнили свои обязанности очень хорошо. Они поняли всю ответственность, которая была на них возложена, и качество их работы превзошло мои ожидания, говорит Хазур. Среди волонтеров есть люди, которые уже в течение 26 лет работают в службе безопасности во время джильсы. И я хочу поблагодарить их за это, говорит Хазур. 5-й халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Особенно Особенно я благодарю волонтеров, говорит Хазур, которые служат в охране по 24 часа в сутки в мечети Фазл в Лондоне. Они оставляют собственную работу и по 24 часа несут добровольную службу в охране. Да воздаст им за это Аллах. В этом году можно было наблюдать проявление большой ответственности, которые проявили волонтеры-охранники. Например, одна из женщин-волонтеров пошла на базар вместе со своей подругой, и когда она хотела вернуться в шатер, из которого она ушла, то один из охранников остановил ее и попросил показать ему сумку. Она сказала ему, что тоже работает волонтером в охране, и показала свою нарукавную повязку, подтверждающую это, и сказала, что занимает какую-то должность в женской организации общины Ладжна Иманулла. Но этот волонтер-охранник сказал, что он не пропустит ее до тех пор, пока не проверит ее сумку. Именно потому, что Хазур сказал, что если волонтеры-охранники уходят с поста, то после того, как они возвращаются обратно, они тоже должны пройти процедуру проверки.
И он сказал, что он будет выполнять указания Хазура, независимо от того, сказал ему что-то об этом его непосредственный руководитель или нет. В этой связи, продолжает Хазур, я вспомнил один случай во времена второго халифа обетованного Мессии, когда противники Ахмадията из организации Маджлис Ахрар задумали причинить зло общине. Тогда была усилена охрана, и особенно охрана кладбища Бахиште Макбара в Кадьяне. Каждому волонтеру, работающему в охране, был сообщен собственный пароль, без которого он никого не пропускал. И тогда второй халиф общины хотел проверить систему безопасности. Ночью он пошел на кладбище, и там его оставил охранник, который сказал: «Хазур, я узнал вас, но я не могу вас пропустить без пароля, потому что я выполняю ваш приказ никого не пропускать без пароля». Через какое-то время Хазур поблагодарил этого охранника за его службу. Таким образом, если по приказу халифа в эпохи можно задержать самого халифа, то задержание занимающего какую-то должность волонтера не является чем-то ужасным. Как я уже сказал в прошлой пятничной проповеди, говорит Хазур, одна из женщин, работающая волонтером в охране, написала мне письмо, что из-за того, что было установлено недостаточное количество сканеров, у входа скопилось большое количество женщин и детей, и нескольким женщинам пришлось стоять в очереди по несколько часов на солнце, чтобы пройти обязательную проверку через сканер. Но эти женщины вместе со своими детьми проявили очень большое терпение и не проявляли никакого возмущения. Женщины успокаивали детей, которым было очень трудно, и продолжали терпеливо стоять в очереди. Эта женщина пишет, что, видя это состояние стоящих в очереди под солнцем женщин и детей, я не смогла сдержать свои чувства и расплакалась. Эти женщины проявили такое великое терпение, стоя в очереди вместе с детьми, только потому, что они приехали на Джальса Салана вместе с детьми исключительно ради духовной цели. कारकुना लिखती हैं कि उनकी और माओं की और बच्चों की हालत देखकर मुझे रोना आ रहा था, इसलिए भी कि ये बच्चों समेत तकलीफ में हैं, और इसलिए भी कि ये वो अहमदी माएँ हैं और ये बच्चे हैं जो जलसा सुनने के लिए आए हैं. Да, некоторые волонтеры даже плакали, видя терпение этих женщин и детей, но продолжали выполнять свои обязанности. И хотя на следующий же день ситуация была исправлена, и того, что произошло в первый день, не повторилось, тем не менее, людям пришлось пережить такие мучения и долготерпение только в первый день Джальсы, в пятницу. Организаторы Джальсы Салана приносят свои извинения этим матерям, которым пришлось перенести все эти мучения вместе с детьми, и они благодарят их за проявленное ими терпение. Данный случай показал нам всем, насколько терпеливые и стойкие эти приехавшие на Джальсу женщины. Если бы они проявили малейшую нетерпеливость и недисциплинированность, то вся система безопасности могла бы быть порушена. Эта система безопасности смогла работать успешно потому, что все участники Джальсы проявили большую выдержку и помогали сотрудникам охраны в проведении процедуры проверки. Здесь еще раз вспоминается тема восхваления Аллаха и благодарности Ему за то, что Он создал в сердцах членов общины такое высокое чувство. На гостей Джальсы, которые не являются членами общины, тоже произвело большое впечатление то, какое терпение и стойкость проявили люди, стоявшие по несколько часов, чтобы пройти необходимую систему проверки в первый день Джальсы.
Проявление помощи и поддержки Аллаха можно было наблюдать в работе и других отделов. Так, например, в работе транспортного отдела, который в прошлом году работал хорошо, произошли заметные улучшения. В отделе Лангар-Хана, занимающийся обеспечением питанием участников джильсы, тоже все было организовано на все самом высоком уровне. Все другие отделы, занимающиеся организацией и проведением джильсы Салана, тоже заслуживают слов благодарности. Пусть Всевышний Аллах увеличит их в вере и искренности. После джильсы полицейские, присутствующие на джильсе, сказала одна из полицейских, что все прошло очень спокойно и мирно, и это для них является хорошим примером. Представители государственной санитарной службы, тоже присутствовавшие на джильсе, которые в прошлом году сделали несколько замечаний общины, в этом году были полностью удовлетворены и сказали, что в своем годовом отчете они в качестве примера приведут то, как это было все организовано на нашей джильсе Салана. Все это происходит только по милости Всевышнего Аллаха, говорит Хазур, потому что одни только наши собственные усилия не могут заставить людей говорить раз хорошие слова и приводить нас в качестве примера для других. Мы всегда помним о своем Всевышнем Аллахе и постоянно восхваляем Его, и Бог, скрывая наши недостатки, позволяет нам получить благие плоды всех наших трудов и усилий. Он же делает тщетными планы всех наших противников. Мы благодарим Всевышнего Аллаха, который по своей милости помог всем волонтерам своей мощной дланью, которые работали в различных отделах по организации и проведению джильсы Салана. Как я уже сказал, все участники джильсы и зрители МТА телевидения своими глазами выделили изливающийся на нас дождь милости Всевышнего Аллаха и писали мне об этом в своих письмах. Пусть же Всевышний Аллах увеличит свои милости к нам, и пусть Он сделает так, чтобы мы могли оправдать те ожидания, которые возлагал на нас обетованный Мессия Махди, мир ему. Имам Махди говорил, тот прогресс и развитие, который происходит в нашей общине, невозможно найти в наше время больше нигде в мире. Так что мы будем двигаться вперед и развиваться, и производить все больше и больше духовные преобразования, инша Аллах, если Аллаху будет угодно. И мы должны стать истинно восхваляющими Всевышнего Аллаха для того, чтобы Его милости изливались на нас больше, чем когда-либо. Пусть же Всевышний Аллах даст нам силы и способности сделать это. Сегодня у нас есть одна печальная новость, говорит Хазур. Уважаемый Мустафа Сабит Сахиб, который был мусульманином Ахмади из Египта, вчера скончался инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Его погребальная молитва будет прочитана в понедельник, инша Аллах. А сегодня я расскажу о нем. Он родился в феврале 1936 года в Египте. То есть он умер в возрасте 74 лет, и по милости Всевышнего Аллаха он был мусси. С 1971 года он жил в Канаде. Он дал обет верности имаму Махди в 1955 году. Подробности того, как это произошло, описано в газете «Аль-Фадл» Тахира Надим Сахибом, который пишет в этой газете о многих известных арабах Ахмади. У покойного остались сын и дочь. Его первая жена скончалась, и он женился во второй раз. Он работал в различных нефтяных компаниях и занимал различные должности в общине. Он был секретарем общины Канады по таблику, призыву к Аллаху. В 1985 году он был председателем Международного комитета нашей общины. У него было огромное желание всегда проводить жизнь в служении общине. Он записал много аудиокассет на арабском языке и подготовил много программ на арабском языке для мусульманского телевидения Ахмадия. Многие из них уже были показаны на МТА. Он всегда был первым в своей готовности к жертвенности, и много раз он жертвовал общине большие суммы денег.
О нем четвертый халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, однажды сказал, что он 70% своего ежемесячного дохода жертвовал общине, то есть жертвовал действительно очень много. Он пожертвовал много денег на создание центральной ахмадийской типографии и строительство миссионерского центра в Египте. Он написал много книг на арабском языке. Например, одной из его книг является книга «Осуждение неверия», а также «Ответы на вопросы о вере», «Ислам. Живая религия», «Небесное чудо», «Пречистая жизнь», «Доказательство истинности пророков». Он также перевел на арабский язык книгу Чодри Зафрулла хан Сахиба «Первый халиф Нур-ад-Дин» и книгу четвертого халифа «Откровение рациональных знаний и истины». Он также перевел на арабский язык первый том Тафсир Кабир. Я помню, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, как он пришел ко мне с рукописью этой книги, попросил меня молиться за то, чтобы он успел закончить перевод и издание этой книги по милости Всевышнего Аллаха. Аллах позволил ему сделать это, и по истечении 4-5 месяцев книга была издана. Он также перевел на арабский книгу второго халифа обетованного Мессии «Введение в священный Коран». Ему помогали в этой работе и другие люди. На мероприятиях Джильсы он всегда делал очень хорошие выступления. И он всегда активно участвовал во всех начинаниях общины и жертвовал на это большие средства. Впервые я увидел его, говорит Хазур, в 1184 году в Гане, куда его послал четвертый халиф обетованного Мессии, потому что в то время прошел слух, что арабы не принимают Ахмадия. Он провел очень большую работу по проповеди в тех районах Ганы, где было сильное влияние арабов. И после того, как четвертый халиф обетованного Мессии был вынужден переселиться из Пакистана в Англию, Мустафа Сабит Сахиб тоже приехал в Англию и работал в отделе издания и распространения книг. В его жизни был период испытаний, но, по милости Всевышнего Аллаха, он прошел через эти испытания с искренностью и преданностью, и Всевышний Аллах воздал ему за это. Последние 7-8 месяцев своей жизни очень сильно болел. И написал мне, что хочет провести остаток своей жизни рядом со мной. Я сказал ему, что он приехал сюда. И когда я узнал, что он приехал и остановился в гостевом доме общины, и что он сильно болен, я хотел прийти к нему, говорит Хазур, но как только он узнал об этом, то он очень быстро собрался и сам пришел ко мне в офис. Когда я его спросил, почему он пришел сам, в то время как я собирался прийти к нему, он ответил, что это было бы неправильно, потому что он приехал и сам должен был прийти ко мне. В последние дни своей жизни его жизнь болезнь усилилась, его поместили в больницу, и в конце концов он скончался в больнице. Он играл очень большую роль в нашей телепрограмме «Прямой разговор» и честно выполнил свой долг быть искренним слугой обетованного Мессии Махди. Он также обладал глубокими знаниями Священного Писания. Многие христианские священники уважали его за это. Он с большим терпением и мужеством переносил свою болезнь и продолжал служить общине до того времени, пока у него хватало сил на это. И все это время он не давал знать своим друзьям, какие страдания и мучения он испытывает в связи со своей тяжелой болезнью.
बीमारी गुजारी है और जब तक इंतहा नहीं होगी आखिर वक्त तक खिदमत करते रहे और अपने साथियों को भी जाहिर नहीं होने दिया कि बीमारी कितनी। Пусть же Всевышний Аллах возвысит его степенью в раю. Аминь. Как я уже сказал, говорит Хазур, его похороны состоятся в понедельник, потому что должны приехать его сын и дочь. Инша Аллах, если Аллаху это будет угодно. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر